Петя! Петя! Солнце встало! Кукарекать пора! Тише! А ты куда? С тобой кукарекать. Мал ты еще. Не цыплячье это дело. Курятник. Вставай, индюк! Утро на дворе! Команды не было. Да я не могу, я кричать не могу, я голос потерял. Голос, говоришь? А мне какое дело? Пропоешь — встану, не пропоешь — спать буду. Ты что это? Ты протри глаза. Мы, индюки, к порядку приучены. Петух пропел — индюк проснулся. Петух молчит — индюк спит. Ну ладно я. Так ведь другие петухи пели. Слыхал? А мне другие не указ. Я в своем дворе живу. Баран, а? Просыпайся. Зачем? Как зачем? Светло на дворе. Пора тебе траву щипать. Мало ли, может, это вечер, а не утро, а? Ну-ка, прокукарекай, тогда проснусь. Ну-ка, давай, прокукарекай. Ну, ладно. Давай. Слушай. Я так и думал. А ты раньше громко кричал, а сейчас тебя еле слышно. Обмануть меня хочешь?
Вася, тебе ж пахать пора. Я и так целый день в хмуте. Дай лихний часок подремать. Ты что такой грустный? А, голос сорвал, а ты все бегаешь? Бегаю, жир сбрасываю, а то страшно хозяину на глаза показаться. Того и гляди, в чугунок угодишь. Тебе хорошо, перья. Да кости. Да, хорошо. Нашел, кому завидовать. Это мне теперь не сносить головы. Стареем, Петя. А помнишь? Помню. А молодежь? Только из яйца вылупилась. А что, если мне вместо тебя прокукарекать? Попробуй. Ку! Ку! Прости, не могу. Меня весит.